Ну, во-первых, наверное, всех с великим праздником. Действительно, это большой праздник, и я рад, что те болельщики, которые пришли на стадион, сегодня поддержали команду. Да, мы сегодня не выиграли, но я им благодарен, что они пришли в большой праздник и помогали нам по игре. Ну, наверное, мы сыграли в ничью с хорошей командой, которая занимает четвертое место и заслуженно занимает в чемпионате. Да, что-то получалось, что-то не получалось. Мы обязательно разберем, но. Мы потеряли очки, но ничего страшного не случилось. У нас есть отрывы. Сейчас нужно переключиться и готовиться на Фиорентину, потом уже возвращаться к чемпионату Украины. Еще раз заслуженно, у них есть тактика, которую они избрали, и очень правильная тактика. Сегодня Будковский, он, наверное, как, я не знаю, как боец какой-то. Он цеплялся, он боролся за каждый мяч, они подбирали мячи им. Эта тактика принесла успех сегодня. Ну, я не считаю Буяльского очень атакующим футболистом и Биланду. Я думаю, что они все втроем сегодня оборонялись. Другое дело, те длинные передачи, которые проходили у Зари, не было подбора. Еще раз повторюсь, у Зари действительно одна тактика, которую они используют, и она очень эффективна сегодня оказалась. Длинная передача, подбор. Всегда было 3-4 человека на подборе, и они этим сегодня воспользовались. Мы не подбирали мячи и пропускали контратаки. Я не считаю, что Буяльский атакующий игрок, все они втроем обороняются, стараются работать в обороне и работают на всю команду. Если вы не видели, то Фиорентина очень хорошо контролирует мячи, очень хорошо атакует позиционно. Сегодня, при всем уважении к заре, они в основном использовали тактику длинной передачи и подбора, что им принесло удачу. Я не думаю, что Фиорентино нечто хоть немножко похожее к этому, использует. Да, сыграла в ничью, потеряла очки вся команда. Я не хочу сейчас кого-то говорить, кто-то хуже сыграл, кто-то лучше. Вся команда отвратительно сыграла в обороне в отдельных моментах. И мы это обязательно разберем. Но что сегодня произошло? Еще раз говорю, мы сыграли в ничью с командой, которая занимает четвертое место. И, наверное, слышать с трибун уже, мы не в Луганске играем, что вы творите, наверное, не очень приятно. И ребята этого не заслуживают, потому что... Те игры, которые они проводили до этого и сегодня, они старались, они отдавали Всю душу игре, но я надеюсь, болельщики поймут это и дальше нас также будут поддерживать.